Здравствуйте, друзья! Сегодня 30 декабря 2023 год. За окном плюс 6 градусов. Идеальная температура, чтобы обрезать гортензии. Со многих кустов метельчатой гортензии ветер сорвал шапки. А вот там, где более рыхлые соцветия, то они остались. Здесь у меня 2 гортензии на штамбе. Они остались нетронутыми. После штормового ветра, который у нас длился неделю, вот эта гортензия осталась целой. Хотя она тоже стоит на ветру. Вот смотрите, здесь у нас лес и вокруг поля. Ну все, бомбка без меня уже никуда. Да, бомбка? Бомбка — это елочная игрушка. То кися хорошая. Смотрите, мы с ней знакомы 2 месяца. Кися, ну ты сюда посмотри. Будешь звездой Ютуба. Кися. Бомбка. Ну покажи, какая ты красивая. Покажи. Красавица ты моя. Не сильно тоже пострадали кусты фантом. Здесь 1 куст и 2. Здесь настолько несчастный куст фантома. 4-й куст, который у меня около забора. От него остались рожки до ножки. Вот только одно соцветие. Привет, бомбка. Вот я, наверное, как-нибудь, когда не будет дождя, приду и покажу вам обрезку. Потому что я даже сама не знаю, как это обрезать. Надо будет присмотреться поближе. Тут прям лабиринт, а не кустик. Вообще идеальная температура для обрезки многих растений, кустарников, это от -5 до +8. Тогда растения без листьев, они спят. И даже если вы сделаете обрезку, то растения не проснутся. Сразу сделаю оговорку: если розы обрежете при такой температуре, то они пойдут в рост, потому что розы не спят. Посмотрите. Ханзештат Росток. 30 декабря. Даже есть бутончик. Еще одна роза с бутонами. И вот с такими зелеными листьями. При случае покажу вам цветочные почки магнолии. Здесь вдоль забора у меня посажены 9 гортензий. 2 из них я обрезала еще раньше. Вот смотрите, сейчас пока снимала начало ролика, то уже замерзла из-за высокой влажности и ветра. Руки замерзают. Вот здесь у меня гортензия, у которой есть штамп. Смотрите, какой красивый. И вправо и влево уходят кусты уже полноценные, которые я прижала камнями, обложила землей. Бомбка все время около меня. Это надо будет отрезать. Специально показываю, вдруг не успею снять обрезку. Здесь главный куст. И вот тут, где камни, я это обрежу, выкопаю. И будет полноценный куст. А вот он, штамп. Вот он идет.
Красавчик. В общем, всю обрезку я вам показывать не буду. Скажу только, что этот штамп я сразу сформирую. Думаю, что на 3 почки. Раз, два, три. Здесь сильные почки. Давайте я вам покажу поближе. Вот сильные почки, а выше уже слабые. Так что обрежу 1 сантиметр над этими почками. Нижняя часть, которая в форме кустарников, я обрежу таким способом, что все мелкое, тонкое вырежу. Все, что перекрещивается. Просто я сделаю уже формировку куста полную. Если не буду успевать, у меня мало времени, скоро солнце зайдет и на работу пора идти. То, что я не успею, то просто обрежу над какой-либо почкой, чтобы не было вот таких вот поломанных мест. Это все поломало ветром. С этого куста все соцветия сломал ветер. И рядом куст, и с правой стороны куст. Они все были в соцветиях. Ведро, секаторы, подколенник и работаем. Так, при случае, если вы срежете 1/3 верхнюю часть листиков мускари перед цветением, то во время цветения цветочки будут вырастать над листиками. Я уже срезала 1/3 часть. Здесь вы видите главный куст, а здесь отводка. От главного куста идет отводка. Вот я ее весной приготовила, чтобы выкопать, но не получилось выкопать эту отводку. Вот здесь главная ветка раз, и вон там 2. Ничего, теперь еще раз придется красиво обрезать. 1, 2, 3. На 3 почки обрежу, потому что побеги очень длинные выросли. Такие длинные нам не нужны. И здесь у меня отличный пример, почему я не обрезаю на 2 почки. Я стараюсь обрезать на 3-4 почки. Посмотрите, здесь было обрезано на 2. Вот из этой почки вышли тонкие побеги. И все. Тонкие нет смысла обрезать. А придется, значит, отрезать всю ветку. Здесь тоже было обрезано на 2 почки. Это не моя обрезка была, это из магазина, так я принесла. Здесь уже они не проснутся. В общем, вся эта ветка вот отсюда, от этой обрезки. Первый год, второй, третий. 3 года гортензии придется срезать. Оставить только вот этот толстый побег. Давайте к нему подойдем. В меру толстый, потому что все остальные тоненькие. 16 часов, уже темнеет. Штамп я срезала на 3 почки, оставила. Но и куст оставила самые сильные побеги. Левую сторону покажу. Срезы светлые, аж светятся. Достаточно длинные оставила. Это 4 почки. У них просто междуузлия длинные. Можно на 3 обрезать. Кому как нравится. Я оставила по 4 почки. Вы можете, если оставите 4 почки, то на следующий год этот же побег срезать на 3 почки. Так что обрезка может быть разной. Кому как нравится, в каком месте гортензия растет, насколько толстые побеги и насколько сильные почки. Ну вот, одна гортензия готова. Ну и, конечно, после обрезки у меня остаются черенки. Можете их воткнуть в землю, поливать в тенистом месте. Посмотрите. Даже такие черенки себе сделала. Будет эксперимент. Хотя у меня разные черенки принимаются. Маленькие, большие, 1-летние, 2-летние, 3-летние.
побеги. Почти все принимается. Бомбка, как там черенки? Черенки правильные? Проверяй. Наверное, правильные. Все, подружка моя новая. Мира вашему дому. Всем спасибо. До свидания.